соображаешь, что ты, как ты, когда температуришь, когда у тебя сил передвигаться нету, и руки, ноги отказывают, и постоянно хочется упасть и лежать на одном месте, не шевелясь. Плюс 72 за сутки. Не бережем мы себя. О ситуации с коронавирусом в Ингушетии, в частности в Малгобеке, расскажем в выпуске. Грамотно сработали все службы, и большого такого максимального ущерба там мы не получили. Обошлось. В специализированном зале дзюдо сегодня произошел пожар. Огнеборцы ликвидировали ЧС оперативно и слаженно. Большой фронт работы проделан качественно, и сегодня дети могут заниматься вот в этих светлых просторных помещениях. Будет как новенький. Полная реконструкция, казалось бы, недавно построенного соцобъекта – Центра культурного развития в Магасе. Вот уже который год не удается справиться с критической ситуацией. А рядом находятся различные ведомства, организации, многоквартирные дома и социальные учреждения, в том числе и школа. Мусор про запас. Назрань столкнулась с проблемой утилизации бытовых отходов. Кто сорит и кто убирает? Будем разбираться. Те, кто ни разу не заглядывал в телескоп, никогда не поймут, чем так притягательно ночное небо. Ингушские единомышленники готовы всю ночь напролет наблюдать ход планет. С гордо поднятой головой расскажем об участниках астрономического клуба «Альфарт». Здравствуйте, это новости 24. Ежедневный прирост заразившихся коронавирусом в Ингушетии в 2 раза больше, чем в разгар пандемии весной. 70 с лишним человек за сутки. Ситуация непростая, проблем добавляет грипп и ОРВИ. Врачи работают на пределе своих возможностей. Репортаж из Малгобекского стационара. Температура под 40, нехватка воздуха и слабость во всем теле. Так описывает свое состояние Адам Тачиев. COVID-19 результат положительный. С таким диагнозом его перевели в инфекционное отделение Малгобекской районной больницы. Персонал дикий уз, дальше маргуште партихан уз уже халхоче молча паратвас. С такими симптомами здесь каждый второй пациент. Лидия Изырханова с первых дней, как началась пандемия, всячески старалась беречь свое здоровье. Понимая, что она входит в группу риска, меры безопасности не игнорировала. Но даже так не удалось спастись от коварного вируса. Это очень непредсказуемое чувство, когда тебя водят как не знаю куда, не соображаешь, что ты, как ты, когда температуришь, когда у тебя сил передвигаться нету, и руки, ноги отказывают, и постоянно хочется упасть и лежать на одном месте, не шевелясь. Ну, девочкам большое, огромное спасибо. Лечащий врач у нас очень хороший, всегда нас каждый день проверяет, все наши жалобы выслушивает, если что-то есть, всегда пишет уже предписание, что-то для улучшения нашего здоровья. Более того, с наступлением холодов резко возрастает число больных гриппом и простудой, что еще больше усугубляет ситуацию. С начала осени в Малгобекскую ЦРБ поступило более сотни пациентов с COVID-19, 9 человек в реанимации в тяжелом состоянии и 3 на искусственной вентиляции легких. Учитывая то, что большинство пациентов уже приходят на стационар уже с самолечением занимавшиеся, естественно, их лечить уже тяжелее, потому что дома они уже использовали все возможные методы. Опять-таки, учитывая, как было раньше тяжело, не зная, что мы лечим, на данный момент чуть легче в плане лечения, так как более-менее известен патогенез заболевания, и динамика, конечно, положительная есть, много пациентов выздоровевших. Ученые выяснили, что одно из самых распространенных осложнений при тяжелой форме ковида – это формирование внутри кровеносных сосудов сгустков крови, тромбов. В этом случае поражаются легкие, существует риск летального исхода и необходимо срочно начать лечение. Поэтому врачи настоятельно просят не заниматься самолечением. Учитывая и влажность воздуха, и сезонные погодные условия, риск заражения более высокий, соблюдать
правила гигиены, это мытье рук, это в скучных местах надевание масок. Естественно, менять эти маски в течение часа, чтобы они были наиболее эффективны. Естественно, витаминотерапия, правильное питание, обильное питье. В основном такая у нас профилактика. Вакцинации в настоящий момент подлежат только работники красной зоны, которые находятся в категории особого риска. С 2021 года препарат будет доступен для массового применения, а пока что врачи призывают следовать всем профилактическим мерам и рекомендациям. Михаил Тангиев, Майрбек Мержоев, Новости 24. И вот данные по COVID-19. В стране за сутки выявили 22 410 случаев коронавируса. Общее число заболевших за все время 1 971 013 человек. Выздоровело 1 475 904. В Ингушетии за сутки 72 зараженных человека. Всего подтвержденных случаев заболевания 8 473. Выздоровели 7 019. 39% в отделении реанимации, 8 из них на ИВЛ. Что ни день, то пожар или возгорание. Сегодня произошло ЧП в специализированном зале дзюдо. К счастью, обошлось без человеческих жертв. Все подробности у Адама Мережкова. Черные столбы дыма и запах гари из этого помещения. На ощупь пытаются ликвидировать место возгорания до конца. ЧП произошло в парильной комнате, предназначенной для спортсменов. Помещение напрямую соприкасается с душевой и раздевалкой. По прибытию мы обнаружили возгорание комнаты 3 на 2. Причина, я думаю, что это замыкание, но пока еще неизвестно. Сигнал о возгорании поступил на пульт управления ровно в 13:20. Боевое развертывание в составе 2 отделений развернулось на территории школы дзюдо. Буквально за считанные секунды пожар удалось ликвидировать сразу. В школе дзюдо тренируются более 200 человек посменно. То, что сегодня никто не пострадал, можно считать чудом. Не обошлось без материального ущерба. Разобраться и исправить ситуацию берется Министерство спорта, чтобы уже в ближайшее время здесь возобновили тренировки спортсменов. Сегодня нам повезло, что там никого нет. Ну, надо отдать должное охранникам, сторожу, который тоже сработал оперативно, вызвал пожарных. Ну, если можно так сказать, грамотно сработали все службы, и большого такого максимального ущерба там мы не получили. Очевидно одно: оперативные и слаженные действия пожарных ПСЧ номер 1 не допустили распространения огня на все здания. А самое главное, предотвратили трагедию. Адам Мережков, Асхаб Белкиев, Новости 24. Правительство России внесло изменения в распределение субсидий на строительство объектов водоснабжения. Ряд регионов, включая Ингушетию, получат финансирование на год раньше запланированного срока. Нашему региону выделят 38,5 миллионов рублей. Это поможет быстрее завершить строительство и модернизацию объектов. Напомню, в рамках федерального проекта «Чистая вода» к 2024 году планируется обеспечить качественной питьевой водой из систем централизованного водоснабжения 91% населения страны. Национальные проекты демографии и образования обеспечивают регион новыми образовательными учреждениями. Для кого-то ученические места, а для кого-то рабочие. Так, новую школу возводят в Средних Очелуках. Она примет 720 человек. Ирина Цычуева расскажет. Школа в сельском поселении Средние Очелуки строится в рамках национального проекта образования. Она рассчитана на 720 ученических мест. Современная вентиляционная система, высокие потолки, большое и яркое пространство. Вот она, школа мечты. Пожалуй, самая яркая его часть – это спортивный зал. Здесь зона разделена на 3 части, чтобы одновременно здесь могли заниматься дети разными видами спорта. Все работы здесь выполнены строго по стандартам ФГО. Спортивные конструкции, приспособления и инвентарь установят травмобезопасное оборудование с покрытием из нетоксичных материалов. Словом, в зале школьники смогут проводить любые соревнования. Еще одной гордостью школы станет актовый зал «Трансформер» на 70 мест. Здесь установят технологичное оборудование, которое позволит проводить мероприятия любого формата. Сейчас рабочие собирают трибуны. Кабинеты жестяний. Процентном соотношении кабинеты же 90% кабинет жестяний уже. Оборудование авотижлат завозить даже авотижлат уже. Мол бы был без тебя, мол бы был. Ерханзвелат же столовые, ершангуште пар оборудование хачин лат же. Давайте мерси жергистяний ер. Основной хандыса бол хуждак эздок заделки ежел же мятик и то еже мятик. Эш белхж мерка основной бер белхждян тухшона чур.
В столовой смогут пообедать одновременно 60 учащихся. В образовательном центре уже провели электричество, установили современную противопожарную систему. Школа, несомненно, станет настоящим новогодним подарком для детей. Старое здание было построено в 1972 году. Раз плитка, два плитка, уже дорожка. Для Аслангири Чаниева важно, чтобы школа была построена качественно, поэтому старается все сделать ровно по шву. Сейчас рабочие благоустраивают двор школы. Здесь оборудовали 4 площадки для занятия спортом. Современное и качественное трехуровневое покрытие называется «Торнадо». Пожалуй, любимым местом школьников станет вот это футбольное поле. Оно построено по стандартам ФИФА. По данным пресс-службы регионального Минстроя, по линии министерства в Ингушетии реализуются 4 национальных проекта. Это жилье и городская среда, демография, образование и экология. Возводятся 35 объектов. До конца года должны быть введены в строй 25 из них. По проекту «Демография» уже открыты 6 объектов. По программе «Жилье и городская среда» благоустроили 43 территории. По нацпроекту «Образование» строится 15 объектов, 6 из которых по плану должны открыть свои двери до конца этого года. Рина Сычоева, Адам Далаков. Новости 24. Россоборнадзор занимается разработкой бесплатного навигатора для учеников 9 и 11 классов с полезной информацией. Цель создания такой площадки – помочь выпускникам с подготовкой к основному и единому государственным экзаменам. Школьники будут иметь доступ к видео, аудиоматериалам, демо-версиям тестовых заданий, а также к различным лекциям. Работы по созданию такого навигатора планируется завершить до 1 декабря. Руководитель Россоборнадзора Анзор Музаев добавил, что формат проведения самих экзаменов будет зависеть от эпидситуации в стране. Ну а говорить о том, что будет весной, пока еще очень рано. Вентиляция, крыша, пол, стены, новый парапет. Практически с нуля. По поручению главы Ингушетии проведен ремонт в Центре культурного развития в Магасе. Напомню, объект был построен и сдан в эксплуатацию 5 лет назад. О качестве возведения говорит масштаб нынешней реконструкции. Дана Плиева с подробностями. Картинки мы видим, что из-за того, что не были установлены желоба, вода подтекала на плитку, и вот вся она слезла с этого здания. О прежнем фасаде здания Фатиме Кажевой напоминают лишь снимки. Отслоившуюся плитку заменили на новую, отремонтировали колонны, отштукатурили внешние стены центра. Во дворе высадили 100 кустов роз. Пластиковые крышки от люков заменили на чугунные и поставили скамейки с обогревом. Вокруг здания построили забор. Полностью вот эта часть ограды была обшита кафелем, он частично был уже поломан, посыпался. Сейчас сделали караед, покрасили, я думаю, что это уже долго будет иметь такой презентабельный вид. Потом нижний ряд ступенек, он был разбит, благо дело подрядчик умудрился найти вот этот кафель. Ремонт прошел по поручению главы региона Махмуда Али Калиматова. Оценив условия лично, он тут же дал распоряжение изыскать средства на полное преображение объекта. Средств было выделено 8 миллионов. В соответствии с дефектным актом, который был составлен Министерством строительства, там подразумевалась сумма куда более значительная, но ввиду ограниченности средств пришлось сделать текущий ремонт вместо капитального. Но все проблемы удалось устранить в рамках текущего ремонта. Здание привели в порядок всего за 2 месяца. На окнах поставили стеклопакеты, в танцевальном зале станки и зеркала. В кабинетах ИЗО заново побелили и покрасили стены, поменяли ламинат. А Лидию Хамхоеву, как педагога, радует такая мелочь, как новая плитка. Руки постоянно пачкаем, и вот умывальник, у нас вокруг не было этой плитки. Мы старались как-то и бумажкой приклеить, там это реально вот прям мучились все время, подбеливать надо было, подкрашивать. Сейчас у нас везде умывальники обклеили это место плиткой, везде кафель, очень удобно. Немалый фронт работы выполнен и в актовом зале. Мы демонтировали первый ряд, раскидали все эти посадочные кресла по всему залу, чтобы сохранить количество мест, их 144. Вот. Отремонтировали полностью свет, и боковой, и наполняющий, и декоративный свет сцены. Привели в рабочее состояние кулисы, они у нас не двигались.
Укреплена и сцена, шатавшаяся до ремонта. Наконец-то зрители не будут задыхаться летом от жары. 4 новеньких кондиционера обеспечат комфорт. А сейчас, в период пандемии, зал оснащен антибактерицидными лампами. Показы фильмов здесь ведутся с соблюдением всех требований Роспотребнадзора. Никаких бактерий здесь не остается. Полностью безопасность соблюдается. Посетители садятся, мы сажаем их в шахматном порядке, чтобы было расстояние между ними. При входе стоит антисептик, маски, если у них нет с собой. И полностью ребят садятся, смотрят фильмы. Полностью заменена вся сантехника и положен кафель. Впервые со дня функционирования центра для работников тут заработал кафетерий. Появилась и вытяжка на кухне, чтобы лишние запахи не выходили из помещения. Приобрели посуду, необходимую утварь. И сейчас работники, вот как они раньше вынуждены были бегать в столицу, какие-то магазины и есть сухпайки, теперь комплексные обеды их каждый день ждут в столовой. Не забыли починить тут и протекающую крышу. Здесь же установили вентиляцию. Парапеты отделали металлом, а стены короедом. Работами руководства центра довольны на все 100%. Все это не было бы возможно, если бы не поручение главы республики Махмуда Али Бакшировича Калиматова, благодаря которому вот этот большой фронт работы проделан качественно. И сегодня дети могут заниматься вот в этих светлых, просторных помещениях. Большое спасибо за все, что сделано. Центр был открыт в 2015 году при поддержке Министерства культуры России. Ингушетия оказалась в 5 регионов, первый реализовавший указ президента о создании в малых городах страны учреждений культурного развития. Современный центр был построен в Магасе менее чем за год. Вот только качество работ, судя по состоянию здания, всего за 5 лет оставляет желать лучшего. Но теперь все проблемы позади. Дана Плиева, Адам Далаков, Новости 24. Круговорот претензий. Граждане, местной администрации и экосистема. Назрань засорена. Вывозом бытовых отходов занимается региональный оператор. Документально. На деле эта служба не справляется с ситуацией. Муниципалитет обеспечивает места для утилизации, ограждает их. Но как быть с тем, что мусор разбросан вокруг установленных полупустых баков? Здесь уже антисанитария на совести самих граждан. Репортаж Дианы Дударовой. Это не окраина города, одна из центральных улиц Назрани. Нелицеприятная картина и невыносимое зловоние. Вот уже который год не удается справиться с критической ситуацией. А рядом находятся различные ведомства, организации, многоквартирные дома и социальные учреждения, в том числе и школа. Удивляет не меньше и то, что большинство мусорных контейнеров пустые, а мусор оставляют за их пределами. А оставляют его здесь не только те, на кого рассчитана эта мусорная площадка. Отходы привозят со всех уголков города. Магомед Измайлов живет рядом. Сейчас выкидывает мусорный пакет, который случайно заметил недалеко от дома. Подчеркивает, что в сложившейся ситуации во многом виноваты сами люди, которые равнодушны к чистоте и красоте города. جاهي الواصل ديال شيدو بريرود يوح ميوي بحمل يوي اشتكازك مبيوي لحت موخ زامك مبيوي دقيقة تخيصوخ شوش باكت مال اشخوص يش مشيز بير الجيش разный нах бог جاهي так что автор доксар. А вот по соседству еще один мусорный коллапс. Здесь созданы все условия по действующему нормативу. Есть пластиковые контейнеры, специальные основания, ограждения. Однако все портит мусор, который заполнил все вокруг. И стоит отметить, что разгребают городские коммунальные службы вместо регионального оператора. Все проблемы начались с января 2019 года, когда в Ингушетии определили регионального оператора. Они обязаны несколько раз в неделю вывозить мусор, поясняют местные власти. Но, как видно, с этими задачами экосистема не справляется. При этом сбор платежей своевременный. Граждане имеют право жаловаться на то, мы и муниципалитет. Постоянно за них убирать мусор, тем более, что сбор за вывоз ТБО осуществляется по всей республике только экосистема. Администрация себе позволить такое не может. Потому как затраты несем мы на содержание вот этой техники и привлечение техники. А сбор за вывоз ТБО собирает экосистема. Такая картина сложилась по всему городу. Ну а люди продолжают платить и жаловаться. Представители мэрии Назрани делятся, что не раз пытались договориться с экосистемой, предлагали и технику, и рабочую силу. Но прийти к общему знаменателю и полноценно очистить город от отходов пока не удается. Нам постоянно приходится
какими-то силовыми методами, звонками постоянно заставлять их работать. Но как такового, как налаженного порядка вывоза ТБО, чтобы это удовлетворяло населению города и властей города, у нас на территории не происходит. Также на территории Назрани до сих пор встречаются железные мусорные баки, которые не соответствуют дизайн-коду. К тому же установлены не на специализированных площадках. Почему такое допустимо, местные власти объясняют. От того, что этот вывоз вовремя не производит и навальный мусор образовывается, население ставит, да, мы дополнительно вынуждены ставить вот эти металлические баки, которые мы ранее которые мы убирали со всего города. Сейчас вынуждены их поставить и вот таким образом силами ПЖК их вывозить самим. Безответственность регионального оператора – не единственная беда города. Свою руку к мусорной беде приложили и халатные жители. Так, к примеру, этот контейнер для сбора отходов установлен на проспекте Базоркина. И, видимо, многие не понимают смысл предусмотренных заборов. Из этой же серии и наваленные бытовые отходы, которые в Назрани повсюду. Подъезжают и оставляют мусорные пакеты, где вздумается. Мы устанавливаем на таких местах и видеокамеру, и административное правонарушение, протокол выписываем, и административная комиссия по данному направлению работает. Насколько это эффективно? Но здесь уже достижения есть, можно сказать, достижения есть. То есть население уже приходит в понимание к тому, что нет никакой необходимости его вывозить. Легко, просто и платить не надо, думают они. Но не стоит обольщаться, напоминают местные власти. Взиматься плата будет в любом случае. Если он из какого-то дома, если у него есть дом и квартира, не имеет значения. Если он определен как абонент, то он по-любому будет платить экосистеме. Потому как абонент он обязан и ввозить его куда-то, либо выставлять в городе или на проселочных дорогах нет никакого смысла. Потому как платежи приходят, и они придут. Даже если ему вот эта услуга не оказана, эти платежи придут. Напоминания и призывы к совести в адрес жителей звучат регулярно через СМИ, информационные баннеры, социальные сайты. Призывают к чистоте и религии. Надежда на сознательность людей есть, а вот вопрос региональным операторам эффективнее решается через органы правосудия. Численность населения увеличивается, и вывозить отходы 2 раза в неделю недостаточно, подчеркивают представители мэрии. За последние 2 года в муниципалитете организовано 11 дополнительных контейнерных площадок, а в 2021 планируют установить еще 15. В любом случае, пока все стороны ищут правых и виноватых, Назрань продолжает заполняться мусором. Диана Дударова, Асхаб Белакиев, Новости 24. Учеников 9-11 классов, а также студентов колледжей и высших учебных заведений приглашают к участию во всероссийском конкурсе исследовательских работ «Моя земля» в цифровой проекции. Работы принимаются по 5 номинациям. Проект в электронном виде должен сопровождаться видеороликом продолжительностью не более 10 минут. Победители получают дипломы и призы, а руководителям высылаются благодарственные письма и сертификаты. Подробнее о конкурсе можно узнать на сайте самих организаторов. Они на порядок ближе к звездам. В Ингушетии все больше людей, кому не безразлично небо, ночное. 2 года назад в регионе открылся астрономический клуб «Альфарт». Его участники регулярно проводят встречи, слушают лекции и наблюдают за небесными светилами. Зелимхан Калоев расскажет. Можно долго слушать о звездах, но стоит один раз увидеть их вооруженным взглядом, и самый обычный человек может превратиться в мечтателя, романтика или просто увлечься астрономией. Те, кто ни разу не заглядывал в телескоп, никогда не поймут, чем так притягательно ночное небо. Ингушские единомышленники готовы всю ночь напролет наблюдать ход планет, несмотря на прохладную погоду. Астрономический клуб «Альфарт» появился в регионе всего 2 года назад. Название говорящее. Оранжевый яркий гигант в созвездии Гидра. В переводе с арабского «одинокая», поскольку вблизи нее нет ярких звезд. Но в случае с этим клубом все иначе. Сообщество нашло более 100 сторонников в Ингушетии. Зная о том, что в любом нормальном обществе, так же, как и в ингушском, есть люди, которые созидают и любят изучать что-то новое и неординарное, мы понимали, наша команда, точнее, понимала о том, что уже созрел тот момент, когда нужно создавать астрономический клуб. И это было как раз-таки в одном из выездов наших, любительских так называемых выездов в горы.
Когда мы наблюдали за небесными объектами, Михаил как раз рассказывал об образовании черных дыр. И возникла вот эта гениальная мысль. Магомед Боков заглянул в телескоп в студенческие годы. И с тех пор все его свободное время посвящено созерцанию звездного неба. Это только новичку оно кажется таинственным и непонятным. На самом деле все, что можно разглядеть в простенький телескоп, давно изучено и описано. Но в том и заключается преимущество любителя астрономии над профессионалом, что он может открывать для себя небесные тела заново. Были курсы межфакультетские. Я выбрал астрономию, потому что я хотел заниматься чем-то другим. Но при этом параллельно я впервые посмотрел в телескоп на Луну. И тут я понял, с первого взгляда, это была любовь, взаимная любовь с прекрасным небесным телом, которую сравнивают с красотой пророка, саллаллаху алейхи, в этом известном хадисе, прекрасном хадисе, о котором вы, наверное, слышали, где один из подвижников пророка сравнивал красоту лика пророка, саллаллаху алейхи, с Луной, с полной Луной. Они проводят астрономические уличные вечера, встречаются в горах, читают лекции и рассказывают о небесных телах. В прошлом году ребята отправили в стратосферу первый ингушский зонд, к которому прикрепили камеры. Они, в свою очередь, передают информацию в режиме реального времени. Зрелище. Участников клуба становится все больше. Вот и Люба Ханиева пришла посмотреть на звезды вблизи. Амбиции у девушки астрономические. Появление этого клуба она ждала давно. Ну, конечно, очень интересное направление в науке. И всегда интересно было узнать, как произошла Вселенная, о том, что нас окружает, и для общего развития. Никогда не смотрела в телескоп, вот хотела воспользоваться этой возможностью. А вот вклад мусульманских ученых в астрономию бесценен. Очарованные ночным небом, они первыми стали проводить исследования звезд и созвездий. На самом деле мусульманские ученые, среди которых был и Аль-Джебр, и Аль-Туси, главным образом Аль-Туси, пересматривали, обрабатывали, изучали труды того же Птолемея. Видимо, была идея, главным образом цель, поместить в центре мира Землю и расчеты подвести таким образом, чтобы все остальное вращалось именно вокруг Земли. Аль-Туси это обнаружил и доказал, что в центре мира не может находиться Земля, а как раз-таки сама Земля является элементом, который вращается вокруг другого, некоего более массивного тела. Даже морозная погода этим ребятам не помеха. Молодыми энтузиастами движет одно – любовь к науке. Присоединиться к ним может любой желающий. Их встречи традиционно проходят по воскресеньям на площади Алания. Зелимхан Калоев, Адам Аушев, Новости 24. Следите за новостями на канале Ингушетия и до встречи в эфире.